...весны независимой украинской Так будьте достойны... Невозможно уже в городе не то что ходить, но и в целом жить. Машины везде, запах выхлопных газов... Парковка на тротуарах, но ну, это невозможно. Туристы должны ходить, как во Львове, и любоваться нашими зданиями, архитектурой, э, дышать нашим воздухом, дышать морем, а не дышать выхлопными газами. на да. фронт все. я с вами, коллега, поеду. Вони ще раз е, підкреслено показали, що вони хазії всього, що ми тут ніхто для них, що ми для них якийсь там третій, п'ятий, шостий сорт, а вони хазії. І через те, що людей не допустили, яких обіцяли допустити. Двічі. Через це сталися ці ця штовханина і сутички. городские райотделы города Одессы было приглашено 5 человек для установления личности, а также было доставлено двое за хулиганство. Я думаю, что полиция сработала достаточно результативно, каких-либо конфликтов не произошло, особо таких жест жестких провокаций не было. И думаю, что это прежде всего заслуга профилактических мер, которые провела полиция Одесской области. Граждане, ребята, я все-таки хочу достучаться до вашего сознания. Это ваше будущее.